вечеринки. Мой знакомый с вечеринки. Мой знакомый с вечеринки. Возле дома он сказал, оглянувшись осторожно, я бы вас поцеловал, если это только можно. Если это только можно. Я ответила ему, что, конечно, возражаю. Правильно. Что такого никому никогда не разрешаю. Ла-лу, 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 никогда не разрешает. Сразу парень загрустил, огорченный стал прощаться. Дескать, раз уж я не мил, дескать, лучше б не встречаться. Ла-лу, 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 да ла-лу, да что это? Да что это за провожание без поцелуев? Предупреждать надо. Я в глаза ему смотрю, раз такое положение, ну уж ладно, говорю, уж ладно, поцелуй без разрешения. Ла-лу, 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 поцелуй без разрешения.